стала всемирно известна. Они, они снимают фильмы, ее показывают как эталонную территорию. Это территория в Полтаве, это колхоз okay. uh, the... Вся заслуга этого человека заключается в то он не разрешил в своем колхозе использовать химические удобрения. А на территории всей земли всем чуть-чуть таких кусочков земли, где нету, никогда не было использовано химическое, химические удобрения. А на территории всей земли осталось очень мало таких территорий, которые внутри города имеют такой весной потенциал. У нас есть еще один спикер, но... Uh, uh, Антошин Владимир Леонидович хочет uh, прокомментировать ситуацию от лица городских властей. Добрый день, уважаемые коллеги. Позвольте передать вам приветствие от Черниговского местного головы Соколова Александра Владимировича. I bring the word of from the... И от моих коллег, которые, к сожалению, сегодня не смогли присутствовать, потому что сегодня у нас происходит сессия городского okay. вот. совета. Если перчатка брошенная в нашу сторону, значит, мне придется и отдаваться за все. К сожалению, то, что я сейчас услышал, далеко не соответствует действительности. И мне не хотелось бы, чтобы у гостей, которые сегодня и которые приехали к нам в Чернигов, сложилось впечатление о том, что городская власть занимается тем, что только уничтожает нашего нового. На самом деле мы много делаем для его развития, Восстанавливаем, восстанавливаем и которые в городе родились гораздо ранее и которые накопились на сегодняшний день. Я очень сожалею, что нас не поставили в известность, что семинар, который проводился, был гораздо раньше, и мы не смогли дать вам более подробную информацию, которая касается состояния экологии города которые существуют, от которых мы не прячемся и не скрываем, а также пути решения, которые существуют на сегодняшний день. Фракция. Я хотел бы дать общую ситуацию по городу, как и ловщины так и других экологических проблем нашего города. Город из 748 гектаров имеет 460, 641 гектар зеленых зон. И занимает из этого количества чуть более 100 гитров. Кроме этого, хотел бы отметить, что территория, которая сегодня обсуждается, является территорией водозабора города соответствующим режимом охраны. Кроме этого, территория, которая называется сейчас Елочина, находится на территории как города, так и частично на территории Черневского района, то есть другого административного подчинения. Кроме этого, вы видели о том, что возле Елочины протекает речка Стрижень, которая зарегулирована водохранилищами и дамбами, и которая тоже оказывает негативное влияние на экологическую ситуацию нашего города, и которая на данный момент превратилась в главную, в точную, ревневой Ливневой канал. В силу деятельности кризиса, которая была давно-давно уже, ну традиционно так было и так сложилось, которая была построена начиная с 50-х-60-х годов. Научно-исследовательский институт that... ⁇ научно Дипромиста uh, uh, sensitive... ⁇ Кстати, эти времена Советского Союза проектировал города в Советском Союзе, не говоря о том, что конкретно маленькие локальные территории. The... Был разработан генеральный план развития города Чернигова который в 2005 году был утвержден в сессии городского совета. Этим генеральным планом были определены перспективные зоны развития отдельных территорий города. В дополнение к этому генеральному плану в 2007 году городским советом был разработан стратегический план развития Чернигова. Учитывая необходимость определения зон территорий границ Еловщины, в 2008 году, если я не ошибаюсь, был заказан институту дипломистов проект план перспективного развития территории на сегодняшний день этот план не утвержден вот но этим платит документ который есть уже сегодня практически готов кстати он не намного отличается от тех идей которые вы сегодня предложили в презентации когда девушки многие из идей которые там предлагались они в этом плане учитывать но этот документ учитывая что к нему особое внимание общественности этот документ еще дорабатывается Естественно, что документ вызывает споры. Как в принципе любая проектная документация, которая значит, может быть изготовлена на любой объект. Однако у нас нет никак, абсолютно нет причин не доверять специалистам и научно-исследовательского института Дипрониста, которые давным-давно доказали свой профессионализм. Кроме этого, хотел бы еще отметить, что в проекте в обязательном порядке проводится экологическая экспертиза, значит, а также экспертиза других организаций, которые согласно законодательству Украины, прежде чем был документ дан на утверждение сессии городского совета, которые обязательно должны дать свои позитивные согласования. Во многом надутые проблемы, связаны с Елочином, а некоторые вопросы и имеют место быть. К сожалению, много политики. И каждая политическая сила в городе пользует проблемы, связанные с этой территорией, в своих политических целях. Приятным исключением из этого правила является центр Апельсин. Я об этом неоднократно публично говорил и буду говорить и продолжаю. Если да, я вот не теперь. ошибаюсь, по моему четвертый год эти ребята занимаются тем, что убирают мусор в Раз я говорю, что центр апельсин, это скорее исключение из правил, чем... проблемы проблеме это не только проблемы, которые связаны с данной территорией. Очень жалко, что вы не получили информацию, связанную и с той же лесной, и с той же кордовкой, и с и с теми же лесами, и многие другие вопросы. Как видите, уважаемые коллеги, то, что я сказал о том, что проблемы территории, которые вас показали, имеют политическое забарвление. Вот состояние речки Стрижей, которая протекает в Елобщине, вы все наверняка. <клышленный речка> И в том плачевном состоянии, которое она сейчас находится. Но когда в прошлом году городская власть начала эту речку чистить, <клышленный речка> то, поверьте мне, <клышленный речка> я отвечал за эту работу. Если бы, если бы, сегодня мне предложили продолжить это дело, я бы отказался. <клышленный речка> с той причине, что, опять же, вокруг этого процесса было много политических спекуляций, но реальной помощи от общественности даже, значит, ни одна из общественных организаций, которые вот в этом списке есть, даже не пришла, чтобы брать хотя бы пакет мусора собрать. Okay. Like, я хотел бы сказать следующее, что мы, как Минского влада, мы заинтересованы в сотрудничестве с общественностью. Really in... вот, но, к сожалению, хотелось бы сотрудничать с теми организациями, которые реально работают.